Будем сейчас топить костер. Топить камин. Вот так вот. Хочется руки погреть. Еще снимаешь? Да. Ой, я вся воды. Ого, а что ты такая? Вот это. Я вся в дереве. Ко мне все прилипло. Я в этой курточке вообще иногда на работу хожу. Она чистится. Там вот ничего страшного. Да. Это ж дерево. Зато есть дрова у нас. Мы тебя пылесосом попылесосим. Точно, у нас пылесос классный, да. Мы им попылесосим сейчас. Вот что получается. Сейчас будет огонь. Из этих старых рам будет тепло.